Приветики, омлетики. Сегодня буду снимать видео обстановка квартиры. И если я с вами в конце не попрощаюсь, то знаете, либо у меня видео так много, и поэтому мне быстро включается до какой-то времени. 15 503 монеты, 2 золотых. Давайте будем наконец-то сделать им квартиру. Кристина, мне бы сильно все нравится, кроме мне нет столика. Даже вот здесь. Мне всегда столиков не хватает. Нормально. Поэтому мебель. И вот столько столов. Все не все такие почему-то. Давайте возьмем за 860 100. Возьмем так, у меня вроде так. Гостиная готова. И потратилась я уже нормальненько. Нет, я не потратила. Я купила только стол и около 1000 ушла с чем-то. Моя. Я буду дорабатывать, то есть у меня есть все. Я буду дорабатывать это. Что это такое? Я возьму, чтобы тут можно переодеваться было. Вот так. Нет, давайте это уберем. Так, здесь вроде нормально, только... Вот такая комната. Дочки. Дочки еще надо. Ну, дочки, вот такая комната. Нормально, да. То есть вообще дорабатывать не надо ее, но все равно все-таки боюсь, что надо где-нибудь доработать. Так. Может, что-нибудь купить. И съемки. Съемкам, я думаю, мне ничего не надо дорабатывать, хотя мне надо было компьютер сюда. Мне компьютер надо купить, но он очень дорого стоит. Ну, чем хотя... Еще не все награды, мне их очень много.
Надо в гостиную. Что нам не в гостиной? Моя самая, которая вообще с самого начала хотела эту награду, это за 500 золота. Без нее вообще не могла. Сейчас я ей горжусь, я даже ее фоткала. Моя Милана Глада, вот так. Давайте включим Тамаду. Тамада ваша любимая. Я же сказала, я буду ходить. А теперь давайте немного с вами поговорим. Да. Говорится, конкурс, знаете, на 2 голоса. Я знаю, почему так мало, 2 голоса всего лишь. Но вы не участвуете почему-то в этих конкурсах. 2 голоса. Это... Вообще, если я беру с телефона, то это 10 рублей, а не голос. То есть 20 рублей, а не голос. Это 10. Монет. То есть 20 монет. Если вы хотите, поучаствуйте. Но всего лишь надо... Там всего лишь надо... Там надо написать в комментариях: я хочу золото, я хочу золото 3 раза. Если вы напишите, то золото будет ваше. Да. И я не сегодня снимала видео, то есть я снимала видео про это. Если я выпущу это видео, будет завтра. То есть, когда я играла в телефоне, сейчас запустилась, я играла на моем телефоне игру Анжелу. Если вы уже посмотрели, то не забудьте, я ее сняла вчера, а выпустила сегодня. То есть не сегодня я это снимала. И сегодня еще выпустила подарки, это я точно сегодня снимала. И вот это сейчас видео я сниму, эти я сегодня, вот это видео пойдет на завтра, то есть, да. Надеюсь, вы поняли. То есть 2 видео в день. И если вы хотите, чтобы я сегодня поиграла в игру через мой телефон, аватаре, я вчера играла, но потом ее удалила. Нафига не поняла. То давайте ставьте лайк. Пока-пока.